Э, Ночь, Звезды. Э, там находятся редакторы э, Руданы, э, Лена Маковей, Вечер, Наталья Владимировна. И мы сидим просто разговариваем. И вдруг появляется поем. И вдруг появляется человек в украинской рубашке, веселый, седоватый, и кто вы думаете? Это Леонид Самойленко. Это надо было видеть тот день, то мгновение, как мне Наталья Владимировна сказала, четки появляются, это мой адрес ночью. И вот эта песня, ничья комиссия, она ясная, в тот момент, и я никогда не думала, что мы станем с того момента, друзья. До последнего, пока этот человек не ушел из жизни. Мы были на похоронах, я видела там Валю, я видела там Коробко. Я, этот человек был, его хранили в украинской рубашке. Ну, если брать вот такие моменты, и даже вспоминать, то можно вспоминать очень и очень много. Вот. Я, ну, у меня судьба, конечно, так знакомит, и знакомит, я же вам говорю, от обыкновенного простого человека, как вот Валя, на у меня в квартире сидела и играла на пианино. От обыкновенного, ко мне ходила, на моем пианино играть. От обыкновенного простого человека до великих политиков, даже до великих актеров и режиссеров.